Я приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Спасибо большое за то, что подписываетесь, ставите лайки, комментируете все происходящее. Марк Фейген со мной прямо сейчас на связи. Марк Захарович, здравствуйте. Рад приветствовать всех зрителей, Александр. И снова подъем настроения в украинском обществе. Украинский флаг уже на стеле Лимана в центре города, как сообщают по состоянию на эту минуту нашего разговора. Есть уже работа вооруженных сил Украины с зачистками, стабилизацией, фильтрационными своеобразными действиями. Но здесь снова вот Лиман, над ним какой-то туман, потому что была информация, что резервы подтягиваются российские. После там заявления украинского генштаба об окружении говорилось, что 5,5 тысяч человек, вот, собственно, и что дальше, Иловайск-2 только наоборот. А получилось, что дали уйти российским войскам. Что вы думаете вокруг Лимана, насколько он сейчас принципиально важен? Вот смотрите, что касается военной составляющей, она еще долго мы будем разбираться, чего и так там или эдак ушли, или наоборот. Рано. Ну, вот мы столько раз видели, на Лиман вообще двигались прямо в начале сентября, когда, собственно, вышли на правый берег реки Оскол. Поэтому тут я бы, осторожнее говорю, потому что информация проверенная. Она не сразу, она толчками поступает, и что-то, так сказать, выдается желаемое за действительность, но как бы более-менее все ясно, да. Окружение, то, скорее всего, все так оно и есть, а вот детали вышли или смогли уйти, или еще что-то, не берусь судить. Ну, реально нужно знать оперативную картину. Я не военный эксперт в этом смысле, так сказать. Имелась возможность выбраться из города, не имелось. Вышли, не вышли. Просто лучше подождать, когда есть официальная информация, и она вот соответствует реальной картине, тогда уже можно рассуждать. Я о политическом аспекте. Вот смотрите, 21 сентября он объявляет о мобилизации, и 21 сентября объявляет о референдумах, как некой первом акте этого действия. Да? Референдум, мобилизация вкупе должны обеспечить эффект внешний, при котором все должны либо испугаться, либо взять попятную, либо, там, не знаю, притормозить наступление ради сбережения сил, далеко продвинемся, растянем тылы и так далее, и что будет. Ну, что-то такое, на это расчет был. Ничего из этого не происходит. Вообще на что закладывались. Я, например, не прогнозировал, что в сентябре он пойдет на такое. Там, ну, признание еще, ну, тоже как и криво все. Все криво, понимаете. В один день фактически провести какой-то там фейковый референдум, которого и так-то не было, понятно, ничего не было. Но уж мобилизация – это как бы добавить жути к этому внутреннему, к внешним проблемам еще и внутренние. Потому что их же не было. Ну вот мы наблюдали их, существенных не было, ни митингов, ни протестов. А тут население вовлекли в войну, прям непосредственно. Почему он это форсировал, что происходило? Но это мы сейчас можем отдельно обсудить, но в конечном итоге пока, вот на сегодняшнюю минуту, никакого эффекта это не произвело, наступление продолжается, и вот теперь уже взяли Лиман. Ну, скажем, точно окружили, что там в ближайшие часы выяснится, неважно. В любом случае, все продолжается. Ничто не остановилось. То есть, попытка сказать, а вот везде, где наши войска стоят, это русская территория, ну, приблизительно так звучит это все, ну, не производит никакого впечатления, вообще ни на кого. Значит, это уже минус, да, то есть, по отношению к тому, что на что рассчитывали. А я думаю, на это рассчитывали. И судя по речи вчерашней Путина, так точно рассчитывали, что это теперь российская территория, прекратите, мы предлагаем переговоры и статус-кво закрепить. Ну, понятно, как обычно, с крючком на будущее. А что такое Херсонская область, что такое Запорожская, в каких границах, да, это же специально не говорится. Так же, как было с ДНР и ЛНР, если вы помните, самопровозглашенными, когда все время гадали после 22 февраля, там несколько часов, а что имелось в виду признание, в каких границах, да, по Конституции или по фактически занимаемой территории, или в границах Донецкой и Луганской областей. Так и тут. Это крючок на будущее. Но в любом случае это не произвело впечатления. Еще и потому, что война длится уже 7 с лишним месяцев. Да, то есть 7 там, месяцев, одну неделю. Это говорит о том, что все изменилось в принципе. Что то, что производило эффект, то, что угрожающие действия в адрес любого из противников Москва могла себе позволить прежде, и это производило до известной степени впечатление, возникала какая-то там боязнь, попытка переговоров, какая-то зигзагами начинали ходить политики,
западные, дабы это все остановить. Сейчас вообще не производит вообще никакого впечатления. Никто не собирается ни под какую дудку плясать, наступление продолжается. Вот. Какая его перспектива? Ну, повторяю, надо понимать ситуацию на фронте. Конечно, никакие резервы существенно еще не подтянуты. Я имею в виду из числа мобилизованных. Какие-то резервы есть у группировки, которая сейчас находится на территории Украины, российской я имею в виду, судить вообще сложно, так сказать. Не вызволена ли вообще мобилизация тем, что там вообще практически ничего боеспособного не осталось. Может такое быть? А почему не может такого быть? То есть численно-то она еще как-то где-то, а вот как бы воевать уже не может. Может такое быть? Далеко, запросто. Поэтому военный успех, который продолжается с начала Харьковской операции, мы говорили, что это безусловный перелом на театре военных действий, это безусловный перелом, это только подтверждается дальнейшие события, не остановили же, не отбили же, не пошли в обратную сторону, а все продолжается двигаться в сторону Луганской границы, Луганской области. Поэтому на самом деле и с мобилизацией, как со вторым вопросом, который должен был бы внести какую-то новую такую перезагрузку ситуации, этого тоже пока не произошло. Пока. Уж я, честно говоря, не знаю, если эти толпы мобилизованных, десятки тысяч, если они появятся в этом во всем, смогут ли они, там, не знаю, вернуть занятые территории Харьковской области, теперь уже Украины, я не возьмусь судить. Но пока никакого такого впечатления это не производит, понимаете? Нет ощущения, что большая людская масса, все это море людское, собранное из неизвестно откуда и в таком качестве, и в таком, я бы сказал, физических кондициях, очень сомнительных, что они могут оказать какой-то эффект на ситуацию на фронте. Пока нет. Будем осторожны, да? Поэтому на самом деле главным итогом этого всего является попытка Путина остановить войну. Вот так я бы сказал. Мгм. Понятно, но как-то вот ничего не останавливается, и мы это видим, наблюдаем. А, там первая девочка родилась, российская гражданка в Донецке. Об этом радостно написали там вот эти все средства массовой информации, так называемые. Родилась, наверное, во знаменование падения еще одного населенного пункта ключевого той же Донецкой области, Да. города Лимана. И, Ну, могут собственно, назвать ее Оскол или Лиман девочку вот такой дать. там, по-моему, София, я могу ошибаться, но Нет, тем не менее. Ну, очень, очень близко, очень похоже. девочка. Что изменило вот это признание республик в контексте, вот, собственно, политического устройства? Потому что все радостно взахлеб говорят, что теперь это не народная милиция, а армия Российской Федерации. Да. Это не какие-то там чиновники, это чиновники Российской Федерации. Да и граждане все, собственно, теперь резко стали россиянами. С моей точки зрения, если раскладывать на несколько аспектов, на юридический, если, да, то по существу ничего не изменило. Там вообще большинство граждан, если не считать Херсонскую и Запорожскую области, они уже были гражданами России. В ДНР и ЛНР большинство уже получили паспорта. Правовой аспект, повторяю, это изменение в условиях войны, оно играет ту роль, что люди, которые и без того жили с российскими паспортами, ну, как бы могут оказаться теперь уже в свою очередь на оккупированной территории. Ну, мы понимаем, что это все игра слов. Понятно, что туда-сюда, но на самом деле это тоже для них теперь чревато, в общем, определением. Если они себя самоопределили как граждане уже России, если... Причем, ну, это же не все так. Там есть и люди проукраински настроены, неважно. Я уж про Херсон, Запорожье не говорю, там просто все такие. Пока, во всяком случае, учитывая, значит, что люди оказались под оккупацией, то, конечно, и, безусловно, с правовой точки зрения эти перемены будут вести к большей, так сказать, потребности поляризоваться. То есть, или туда, или сюда. Потому что пока эта территория одними занята, другими еще можно каким-то образом маневрировать. Тут, конечно, уже тяжело. И как бы выбор такой, что если российские войска будут отступать и дальше, а где гарантия, что этого не произойдет, этим людям с российскими паспортами и много чем еще, я уж про чиновников не говорю, им придется бежать туда, внутрь России, понимаете? А Ну, там они никому не нужны, мы об этом просто неоднократно никаких говорили. иллюзий, вообще просто чужие, враждебные, и отношения самое презрительное, уничижительное и так далее. Я просто это знаю. Этих людей не любят. Вы нахлебники, вы тут приехали, возвращайте свою Хохляндию.
Вот такое бытовое отношение. Там политический уровень тоже, ну, как бы он еще сглаживается тем, что народу много, какая разница, одними больше, одними меньше. Отношения на бытовом уровне, особенно когда это за счет кого-то, как воспринимают аборигены, оно самое неприглядное. Вот это правовой аспект. Социальный. А вот мне интересно, они что, сразу будут платить зарплаты, пенсии, соцобеспечение, вообще гарантии и так далее, которые, конечно, хиленькие в России, но они все равно есть. Они берут на себя это. Вот у меня по этому поводу есть большие сомнения. Вот они есть. Я не говорю, что их нет. Но вот как бы до конца непонятно, как быстро они смогут наладить работу госорганов и, ну, вот в этой части. Потому что надо платить зарплаты. Если человек не хочет на вас работать, вы его должны, дорогие друзья, содержать. Ну, понятно, что они будут ставить все, получай гражданство, получай все эти возможности. Да? Ставя людей перед выбором, особенно те, которые в Херсонской или Запорожской области, им же ну, как-то надо выживать, там тоже обратно не пускают, тут дом, как-то жить надо, что-то питаться чем-то, где-то работать, ну и так далее, так далее. Вот тут, вы знаете, я, честно говоря, очень сомневаюсь, что российское государство так уж легко потянет вот эти новый балласт для себя. Потому что там много чего надо делать. Плюс, ну как, людям же тоже надо жить. Ты государство, ты обязан мне обеспечить водопровод, газ, стабильную, бесперебойную работу всех коммунальных систем. Ну, вот даже до такого уровня. А они будут говорить, война идет, мы же не можем. Ну, а кого это волнует? Вы для чего присоединяли-то? Вы за чего сюда пришли? Ну, вот немедленно вынь да положь. А почему нет? Ну, понятно, что это все решается как, да, там, с штыком и ножом. Но в любом случае, так сказать, эта перемена, она тоже как бы очень под сомнением. Потому что одно дело провозгласить это все своей территории, а другое нести на себе бремя этих обязательств. Вот. Ну и в экономическом, и всех других вытекающих из этого планах то же самое. Я думаю, что здесь есть вот какой аспект, о котором точно руководствуется Путин, судя из того, что он говорил. Вот мы с вами тоже обсуждали, как защищать Херсон. Какому-нибудь Васе из Подольска или там Булату из Бурятии. Да? Что он забыл в Херсоне? Почему он должен умирать за это? Или за Лиман? С какой стати вообще? Я тут приехал, зарплата или просто мобилизовался. Что это я должен защищать? Не, ребята, вы же защищаете Россию. Вот раньше, Мгм. да, вы туда-сюда ходил, а теперь ты умрешь за Россию. Мы это теперь Россией называем. Это теперь не чужая земля. Не-не, это наша. Ты родину, сынок, защищаешь. Давай подыхай за нее. Ну, другой вопрос, что, а что это я вообще должен, так сказать, вам надо, вы воюете там, ну и так далее. Но здесь уже как бы и этот аспект они, в общем, учитывали, когда форсировали принятие решения. Плюсом к тому, как бы, одно дело дезертировать с защитой чужой территории, Украины, которую ты временно занял, оккупировал. А тут ты дезертируешь от защиты собственной территории, российской территории. Ну, в их как бы, политическом понимании, да, которое они пытаются навязать. И они Ну, вот, там дезертировал, десятку получил, да, это тоже да, да, да. очень мотивирует, да. И родину защищаем. Мы вас мобилизовали, чтобы вы родину защищали. Какую родину? Это Украина. Ну, как Украина? Мы это провозгласили своей территорией. Теперь уже нет, сынок. Либо тюрьма, либо, как говорится, черный пакет. Выбирай. Хороший выбор. Так. Не, Да. ну, а как? Вот теперь это теперь именно так. То есть, вот тут они очень строго подойдут к этому вопросу. Вот тут их, значит, уже все. Какой дезертир? Какой? Ты слышал про сроки? Вот не. Тебя мобилизовали. Какая зарплата? Родину за зарплату защищать? Ах ты, сука такая. Вот это, как бы, я думаю, этот аспект учитывался. Я не думаю, что ради этого все делалось. Я думаю, что причины какие-то более катастрофические. И они связаны и международные. После саммита в Самарканде ему сказать, давай завершай все. Сейчас уже понятно и Моди, и, видимо, Си Цзиньпин сказали, что, ну, как бы, плохая ситуация на нас сильно хреново влияет. Давай это заверши как сможешь. Может так, может это. Либо выиграй войну, либо уж давай как-то вот так. И, Э, возможно, выбран вариант краями разойтись. Он думает так. Путин так думает. Ну, И так, так говорил, это так и получается, Марк Захарович, потому что там, Бразилия, Габон, Индия, Китай, а ну, это страны, которые не поддержали резолюцию, осуждающую референдум, ну, да, так, воздержались. ну, честно говоря, имеет значение позиция Китая, но воздержались это же как? Ну, или не голосовали там, по-моему. Я вот сейчас еще не успел учить, но все равно вето наложено, как бы, и резолюция не прошла. Но другой вопрос, что
Это не отменяет того, что Китай вообще из-за этой войны многое теряет. Прежде всего, из-за давления Америки на Китай. А мы его видим. На МОДе уже открыто дают. Это публичная информация. К ним приезжают американские чиновники, говорят, давай завершай сотрудничество по углеводородам, завершай военное сотрудничество. Ну, Индия такая страна свободная более-менее, да, ну, относительно и является демократией. Там эти все вещи в газетах описываются. Что, да, на МОДе давят, прекращают контракты военные, те, другие. С Китаем по-другому. Но и Китай имеет торговый баланс 750 миллиардов по году с США. Ну, как он не будет зависеть от США? А с Россией 150. И то одни углеводороды. А там технологическое основание. Да? Ну, как, вот весы. Поэтому давят, давят. Американцы давят. Плохо, хорошо. Ну, давят. Имеют возможность, имеют рычаги. Давят и говорят, вы давайте там это все своим союзничкам. Я думаю, что отчасти в его выступлении про колониализм и вот всех заставляют, а мы новый мир азиатский построим свободный, ну вот эту всю хреноту, которую, значит, он прогонял нам, да, это я отчасти от того же, что ему сказать, слышь, дружок, ну, я с коллективным Западом вообще швах. Но мы-то как бы не собираемся быть крайними в этой истории. Мы из нее войну не начинали, мы тебя как бы не подталкивали. Это твое решение. Но ты как бы, ты же сказал, что ты выиграешь за 2 дня. Я вот даже представляю себе, если Цзиньпина скажет, ты у меня 4 февраля был на Олимпиаде. Ты мне что сказал? Пару дней си, все, мы там будем все уже на Крещатике. И где твой Крещатик? Что, нет? Друг дорогой, а сколько мы еще должны это все терпеть? Тут давят, тут грозят. Она Пелоси-то тоже поехала. Не будь войны в Украине, она уж и в Тайбэт не поехала. И 82. Надо было продемонстрировать. США мучительно должны доказывать, что они остаются гегемоном. Понимаете? И все вот эти действия суетливые, они в том числе из-за этого. То экономикой занимаются, то теперь приходится войной. Понимаете? Да, да, И это это принципиально важно. но это международный аспект. Но есть и немножко внутренний аспект. Потому что мы с вами до конца не понимаем. Мы-то думаем, там какая-то армия, чего-то. А может, они генерал такой, продержимся месяц. Через месяц дадим Херсон, сдадим Луганск подберут. Вы что, вы дураки, что ли, вообще? А как? Мобилизация. Павел Владимирович, а что вы от нас хотите? Да я вам... Мы не можем. Может быть так. Ну и как бы он мучился, вроде как надо, не надо, а потом, ну и что? Танцуем, как он, красавица, танцуй. Да, нравится, не нравится. Не нравится. Ну вот, теперь он в этой роли красавицы. Испортил. Да, это очень, очень интересно, потому что на самом-то деле собирают, понятно, что есть и молодые, более-менее пригодные для этого Да, ребята, есть. но в основном-то, конечно, странная Флаг. мобилизация происходит. Чистый шлак. Так чем отличается профессиональными? Она же постоянно готовится, она занимается. Она же... И поэтому таких не любят. У них название такое пиджак. Понимаете, вот гражданских рекрутируют пиджаком, кстати, унизительно называли Квашнина. Он был в свое время начальник генштаба. Вы знаете, что он не закончил военное училище, а вот он учился в гражданском вузе, но с военной кафедрой. И ушел как бы в армию. Там, по-моему, призвали в качестве офицера, ему понравилось охренительно. И Квашнин дошел до начальника генштаба. Вот его всегда презирали, он генерал армии был. Не самый глупый он был, но как-то, в общем, считалось, что он такой. А тут, представляете, вся армия из Квашнина состоит. Да? То есть, или из Шойгу. Или, а еще хуже, они пьющие и там и так далее. Вы же видите, какой состав. Он же разжижился очень сильно, ведь социальная ситуация хреновенькая. То есть, если вы из семей выдергиваете отцов семейств, которые на 30 тысяч зарплату жили, ну, это где-то там за $500, то вам ждать нечего. Это люди необразованные, пьющие. Это люди, так сказать, из социальных низов. Потому что из социальных верхов мы видим, как они. Позвонили этому, алло, Пескову, он сказал, вы знаете мою фамилию? Вот приблизительно так. Да, Поэтому берут, как это, худшие из лучших. Понимаете? Да, точнее, лучшие из худших. Лучшие из худших. Поэтому, естественно, прогнозировать, как они будут воевать, ну, вот такое у меня ощущение, что они как бы, ну всегда ж так делали, ну, всегда ж так было. Русич поднимался, там, мы его там, ладно, да, цена высокая будет, погибнет много, да, окей. Но вопрос-то решал, так всегда было. Они не учитывают, что в 21 веке это больше так не работает. Потому что, вот я часто говорю, меня цитируют, мясо против железа. Железо сильнее. Хорошо, завтра уже, ну, это не будет на этой войне. А будут роботов выпускать. Кто больше роботов выпускает, тот и побеждает. Ну, робот, это БПЛА, это что? Это робот.
там, сказать, самоходные будут эти все артиллерийские орудия, так сказать, танки будут не управляться людьми, они будут управляться машинами, компьютерами. А эти все будут, это кавалерии, что ли, на них лететь? Понимаете? То есть все изменилось, поэтому и гибель столько, потому что дистанционно война ведется на 70 километров, и нету, и осколки на несколько километров, и что? И как? Все, улетел осколок, человека нет. Как бы нет уже того. А у них ощущение, что они в штыковые атаки пойдут, понимаете? Такое вот у меня складывается впечатление, затопчем там, кого ты танк затопчешь, РСЗО затопчешь, кого? Химарс затопчешь. Кого топтать ты собирался? Или дрон будешь топтать? Как ты его затопчешь? И такое Это ощущение. поразительно, вот это вот, ну, ваш пример, да, аналогия с Ну, роботами, особенно в день, когда Илон Маск выпускает вот этого своего, ну, там, да, андроида, да, за Android. 22 тысячи долларов. Да, это еще более сложные вещи, так сказать. Он занимается как раз военными заказами, Илон Маск, это известно, и космические спутники. И космических программы у него военные вот это у него нейро вот эта программа, которая он собирается, это вот это веб-био, живое с неживым соединять. Представляете? Вживление вам в голову живому организму, биоорганизму, чипов, которые управляют вашими процессами и функциями организма и так далее. То есть, но это тоже все имеет военное назначение. Достаточно серьезное. И в эту сторону двигается мир. Он не хочет тратить живые организмы в войне. Он хочет тратить организмы искусственно созданные, неорганические. Понимаете? А в России подход, а он на все влияет. Это кажется, что это как-то абстрактно, вы тут нам про каких-то роботов, а вот она реальная война. Не, ребят, оно двигается именно в эту сторону. Для чего? Для того, чтобы не расходовать человеческий ресурс. Humanity нужно исключить. И выигрывает, оказывается, тот, кто у кого технологии, промышленность, чтобы выпускать миллион роботов. Понимаете? И они воюют. А ты миллион населения. Ну, кто дурак тогда в этом выборе, в этой вот неразрешимом противоречии? Кто дурак? Тот, который не в состоянии, понимаете? Это последняя война, где люди воюют. Ну, я имею в виду для стран продвинутых технологически. Американцы не будут воевать с людьми. А зачем? Беспилотники, самоуправляемые эти танки, орудия, ракеты, все будет само летать и ездить. Остается, так сказать, найти человекоподобного робота, создать, который будет лучшим военным. Ну, хорошо, погиб, и ладно. Ну, деньги потрачены, Да, но да, будет да, новый да. бюджет. А у тебя будут убивать людей живых. Вот и вся разница. Марк Захарович, ядерная угроза. В Бильде как бы интервью подалека, где он говорит, что риски высокие. Вроде бы как спала эта волна высоких рисков, но теперь она новый смысл обрела. И понятно это после присоединения вот этих Ну, оккупированных территорий Путиным. А, Замечены Искандеры по пути в Херсон. Это что-то изменит, как вам кажется? ну, Искандеры это наверняка не могут передвигать, потому что Искандеры стреляют ракетами по территории Украины, мы это видели. А дело в том, что Искандеры с боеголовками нельзя будет, ну, боеголовки подвести к Искандерам, чтобы нельзя сделать незамеченным. Все равно это все тестируется, есть соответствующая разведка, ну, космическая, есть там радиоактивный фон снимают, как-то уже говорят на расстояниях, там, не знаю как, повышающиеся, ну, видят какие-то в красном хитрые, да, там еще что-то. В общем, сейчас уже это невозможно. Ну и потом, знаете, в период мониторинга, когда американцы ездили на российские объекты в Сибири, в основном, ну, наставили же жучков всяких маячков-то. Всё везде. Ничего живого. А учитывая, как это все хранится и как русский человек относится вообще к хранению, я вам хочу сказать. Нет, они работают, все эти боеголовки, говорят, якобы все вместе, если собрать, там до 5000 или 6000 даже называют. Я думаю, что гораздо меньше сейчас уже. Каждые 10 лет их же надо менять там, и так далее. Поэтому я думаю, что почему эта тема раз за разом всплывает. Сама Москва ее провоцирует. Сама Москва. Если бы они сказали, все, закрыли эту тему, естественно, ни о каком применении ядерного оружия к неядерной Украине быть не может, вот у нас конвенциональная война будет, они же так не делают. Они как? Отжали, прижали, значит, надавили, отжали, потом отыграли назад, снова наехали. То есть
Это такой качели, такой пинг-понг, понимаете. Им говорят, ну только попробуйте, мы вот убьем вас всех. Нет, ну что вы, зачем вы так говорите, мы же не это имели в виду. Это... Ну как, мы 21 сентября слушали, что Путин говорил. Роза ветров, говорит, в вашу сторону может попасть. А вчера он заявил, что 2 раза использовали, это, говорит, уже прецедент. Ну, понятно, намек на что. То есть, вам можно, нам можно, да? Ну, то есть, мы так трактуем эти слова. Но, повторяю, пока вот все это не более чем риторика. Это понт. Такой корявый понт, на который берет и Америку, и коллективный Запад в целом Москва. С тем, чтобы подогревать ситуацию до степени, чтобы заставить пойти на переговоры Киев. Ну, то есть, в свою очередь, Запад скажет, слушайте, давайте с дураком с этим не будем связываться, вот действительно фиганет еще чем-нибудь, что-то сделает, мы не сможем остановить, давайте как договоримся. Ну, я думаю, что выглядит это так, во всяком случае. Как это на самом деле и что там может происходить дальше, это вопрос открытый. Потому что мы много чего прогнозировали, ну не я, но многие прогнозировали, что все-таки происходило. Хоть 24 февраля, хоть 21 сентября. Происходило, потому что вопреки логике. Но если с войной было ясно, что она рано или поздно все равно бы произошла, потому что, ну, как, ну, двигали войска к границам и так далее, то с ядерным оружием мы до последней минуты не сможем предсказать. До последней минуты, потому что слова ни за что не отвечают. Понимаете? Отвечает логика. Какая? Путин не может проиграть, а он проигрывает. Путин предпринимает усилия, он кинул предпоследний резерв, чем является мобилизация. А что еще осталось? Химическое оружие, ну, я не очень верю. Почему? Потому что я рассказывал эту историю с Второй мировой войны, почему Гитлер, обладая несметными запасами химического оружия, причем немецкие вооружения химические были очень эффективны. Они их отрабатывали, они в концлагерях, то есть иприт, вот этот циклон Б, это было очень эффективное средство. То есть можно было половину Европы удушить. Понимал. Как только он раскроет первый боеприпас, его со всех сторон задушит. Химическое оружие было у Советского Союза, химическое оружие было у британцев, у американцев, оно было у всех. Просто открой вентили, и нет твоей армии. Вместе с тобой и с половиной населения. До последнего дня Гитлер не использовал химическое оружие. Так и тут. Я не очень верю в химическое оружие, а ядерное оружие, оно вот чем хорошо, что с его помощью очень эффективно пугать. Пугать, переводя ситуацию в свою пользу. Потому что одна эта угроза сама по себе работает. А в принципе, как самостоятельное оружие работает. Потому что использование непосредственное, то есть все-таки реальное обращение к ядерному оружию, оно стоит последствиями. Тебе могут ответить, тебя могут убить, тебе также могут врезать этой боеголовкой. А вот угроза его применения, она ничем не чревата. Ну а что? А вы отвечаете теми же угрозами. Ну, ситуацию ты же взвинчиваешь. Тем более влияешь на общественное мнение в странах. Хоть в Киеве, хоть, извините, в Вашингтоне, хоть в Европе. Какая разница? Люди взвинчиваются, говорят, а что это такое? Почему нельзя договориться, а вот все время балансировать на грани? Я думаю, это не в последнюю очередь для Путина важный элемент давления. Кто скажет, что Путин не прибегает к шантажу и разводке? Мы это все видим и наблюдаем непосредственно. Поэтому с этой точки зрения Путин использует это средство шантажа, чтобы добиться своих конкретных политических целей. Признания этих территорий всеми. Как, ну, хотя бы аннексирование, но прекращение войны и возможность ему для передышки. Переформатирование армии, для закупки вооружений, избавления от части санкций и потом снова накинуться на Украину. Никаких других мотивов здесь нет. Но повторяю, что касается ядерной угрозы, мы все-таки чуть раньше узнаем о ее приближении. В силу того, что, ну, это не так, что вот армия стоит перед границами и напал. Здесь все-таки там, оказывается, снять сохранение, привезти. Доставка это тоже расстояние, она же не пролетит. Все расстояние, это надо привести к границе, надо прикрутить, нужно поставить. Поэтому надо принять решение. Ну, там описывалось, по-моему, очень хорошо одним из специалистов в инсайдере, кажется. Он работал в конструкционном бюро, как раз занимался этими всеми ядерными объектами в советское время. По-моему, он все подробно описал. Поскольку совершенствованию не поддавались все эти вооружения, все эти боезаряды, значит, ядерные, то, мне кажется, все осталось по-прежнему, поэтому это очень авторитетное мнение. Я с удовольствием сам почитал, всех отсылаю к этому мнению эксперта. Но я еще раз повторяю, что в этом есть цепочка, в этом есть какая-то последовательная связь действий, которая на любом из этапов тестируется, там, проверяется, устанавливается сторонними наблюдателями.
Да, друзья, а я всех отсылаю к социальным сетям Марка Фейгина. Не только, скажем так, к YouTube-каналу и социальным сетям. Там есть целый, скажем так, ну вот уже серия публикаций с новыми рисунками, где О, Фейгин и Арестович да, э, это важно. предстают в разных, да, с разных образах. Это еще и несет, конечно же, очень полезную социальную функцию. В общем, все подробности, пожалуйста, Да, у Марка Захаровича на страничке. да, Все подробности, конечно же, на YouTube-канале Марк Фейгин, Фейгин Лайф называется. Но я вот почему вспоминаю Арестовича, потому что он говорит, что, ну вот, недавний его пост о том, что октябрь будет переломным. Октябрь – это начало ленд-лиза. ну да, в общем. Октябрь – это Рамштайн. Октябрь – это целая череда вот этих событий, которые на самом деле могут вот все изменить коренным образом. В вашей аналитике вот Да. доступны вот эти рэперные точки, которые ну, вот, не пройдут зря, а те, которые действительно вот октябрь приготовил и действительно может быть такой эпохальный месяц. Ну, вы знаете, мы про каждый из этих 7 месяцев говорили, что он переломный. И все Да, правда, и так оно все и есть. Слушайте, февраль – это начало наступления, конец февраля. Март – это Киевщина, да. Ну, прежде всего, не потерять столицу. Переломный месяц, переломный. Фактически захлебнувшийся это наступление в Киевской области. Это очень важно. Так сказать, апрель-май, будем говорить, это отвод этих войск в марте и, соответственно, переход на восток, где, значит, Москва начала готовить и начала это в конце апреля, ну так условно. Потихоньку это наступление, попытку оккупации большей территории. Помните, война за Северодонецк и Лисичанск длилась 120 дней. Переломный? Переломный. В мае ожидали, что он объявит мобилизацию, и все это происходило на этом фоне. Переломный? Да. Начало поставки Хаймарсов. Первый Хаймарс. Что теперь, что будет? Их появление на фронте. Значит, подготовка контрнаступления. Ждали на Херсоне, началось в Харьковской области. То есть каждый месяц перелом. Но в чем особенность именно этого месяца? Переломность именно октября в силу того, что задействован, повторяю, последний, который постоянно обсуждался, ресурс, который есть у Москвы, кроме ядерного оружия. Это мобилизация. Это вкидывание огромной человеческой массы на фронт. Это является главным элементом. Потому что Украина, она как получала оружие, так и будет получать. Возможно, она в Рамштайне решат, шестой уже, по-моему, будет в Рамштайне, если я не ошибаюсь, или пятый. По-моему, пятый, да? Сейчас еще не сохраняется. Он будет таким, что он учтет наличие фактора мобилизации со стороны Российской Федерации. И, наверное, какие-то виды вооружений действительно передадут для того, чтобы в большем масштабе, в большем количестве, в большем разнообразии, для того, чтобы сдерживать всю эту огромную массу. Такие средства есть. С западных стран у НАТО эти средства есть. Чтобы поражающая сила была больше, чтобы больше убивала, безвозвратно убивала. То есть, ну, война есть война. Сантименты ни при чем. Чтобы, да, убей, только не больно. Так не будет. Поэтому на самом деле и это важно. И важно, смотрите как, Путин задействовал этот предпоследний ресурс. А вот представляете, вот все пойдет. И всполохи того, что тут все будет нечисто, впервые возникли именно в России. Ну, в таком масштабе. И Дагестан, и другие места. Это говорит о том, что мобилизация, мягко говоря, популярностью не пользуется. Да, идут как бараны на заклание. Из разных регионов России. Но это не значит, что все хотят так уж сильно умереть. Им забили голову, им не рассказали правды. Пример конкретный, я его уже приводил. Параллельно 21 числа вместе с Путиным Шойгу дает интервью. Заявляет, 5930 человек погибло. А если бы он правду сказал, сказал бы, а нет, вы знаете, в 10 раз больше погибло, 60 тысяч. Я представляю, как 60 тысяч. Вы же говорили, как 60? Вы нормальные люди, 60 тысяч за 7 месяцев вы угробили? Ну да, знаете, война это такая вещь. Да мы вообще никуда не пойдем. Это шансов выжить один год 50 на 50. Сдохнешь или останешься? Да вы что? То есть ложь. Важнейший элемент. Важнейшая конструкция пропаганды. Для чего? Сделать войну не страшно. Сделать ее изначально победной. Мы везде побеждаем. Да ты что? Помните, сколько раз мы говорили конвертировать поражение в победу? Вот Путин же пытается это сделать. Да? Ну как, мы присоединились к территории. Чего вы меня тянете? Теперь Россия разрослась. Вот смотрите.
Но это и риск гигантский, потому что если ты присоединенной территории вдруг теряешь, одно дело ты теряешь, как он в Харьковской области сказал, еще, говорит, посмотрим. Ему задали вопрос о Самарканде, помните, на брифинге. Он говорит, ну вот, как вы прокомментируете? Ну, свои, конечно, задавали, потому что, ну, надо было задать, они же придумывают. Ну, говорит, еще посмотрим. А его это мы еще не начинали. То есть, ты сейчас начал. То есть, мобилизация, извиняюсь, это ты начал? А если это не сработает? То в октябре может возникнуть ситуация, когда внутренние факторы, наряду с внешними, да, которые, безусловно, давление оказывается от санкций до поставок оружия, они могут начать играть самостоятельную роль. Ну как, первые трупы пойдут в мешках. Ой, Вася-то был нормальный, пил. И все, и вот он, Вася-то. По частям разобрали. Вы что, вы нормальные люди? А кто кормить семью будет? А дети? А я там осталась бесхозная жена. Вот этот эффект мы еще не видели. Никогда контрактников потихо хоронят. А как бы массово вот этих вот, которые, извините, вообще не подписывались. Они на принудиловки пошли. Зарплату им никто не платит. Никакого добровольного элемента нет. Худо-бедно, но контрактники и все остальные добровольцы, они подписывают. Я иду и типа платить зарплатку, а я воюю. Не платите зарплату, я ухожу. А этих-то не спрашивают. Эти вот в автобусах перемещают с водкой. Они же как бы хотят, не хотят, их же не спрашивают. Едешь и все. Ну, можно хорохориться, можно там приободрять себя, но это не отменяет этого факта. И вот этот принудительный, это как срочников солдат. Его же не спрашивают, срочников кинули и все. На первом этапе их было. Сейчас, конечно, говорят, их так мало, в общем, не видно. Потому что, ну, боятся реакции такой, да. А этих-то не спрашивали. Ну, хорошо, 100 тысяч их привезут, допустим. Ну, хорошо, и погибнет 30 тысяч. Ну, не половина, а, ну, хорошо, 20 тысяч погибнет. Но это же совсем другие 20 тысяч, чем те, которые 60 погибли там, значит, контрактники, ну и там даже отчасти мобилизованные. Это тоже, кстати, отражение. Вот гибнут мобилизованные из ДНР, ЛНР, вообще в России наплевать. Вообще чихать. Хуй это. Это же бывшие эти, украинцы, пусть гибнут. А тут свои, вроде, ну как, вот Вася жил за соседним домом там или квартирой, и вот Васи нету, или Пети нету, или не знаю, еще кого-нибудь. То есть внутренние факторы могут включиться. Это на тот риск, который пошел Путин, понимаете? Да. Явление этого фактора мы не можем предсказать, поэтому это в октябре будет. Вот в чем все дело. А риск, на который пошел Путин, бросая вызов Западу, говоря, что все правила Запада – это бред, говоря, что англосаксы – это, собственно, взрыватели северных потоков. Потом, правда, выходит на Рыжки, но это уже, знаете, одной строкой. И Да. говорит, ну, у нас как бы нет информации, но мы знали, что они делали это когда-то раньше. То есть, фактически обнуляет вот эту фразу Путина. Ну, не хочет брать на себя ответственность, это понятно, за такие слова, потому что это в датских территориальных водах, они сейчас опустят все это чик-чик, когда там устранят аварию, сфотографируют и выяснится, а вот обломки вашей ракеты. Ну, или еще что-нибудь. Это же вы давление повысили в трубе. Ну, или еще что-нибудь. И выяснится, ой, это не мы все равно и так далее. Что касается правил. Да. Это он так международное право называет. Правилами он называет международное право. То есть, когда ему говорят, что суверенитет, территориальная целостность, незыблемые принципы ООН и так далее, это он правилами называет международное право. Соглашение обязательств договора, под которыми сама Россия подписалась, будучи членом международного сообщества, являясь субъектом международных отношений, частью когда-то бывшей международной системы права. Она таковой сейчас не является. Россия находится давно уже вне системы международного. Не соблюдает, не исполняет, не несет ответственность. Ну, ни за что, ничего. Чего не коснись. Я как юрист могу вам разложить все что угодно. Просто вот я кандидат наук юридических. Мне говорят, вот как юрист ответить. Что отвечать? Что там? Вот что мне отвечать, гантели в жопу засовывать? Как можно это обсуждать? Суды, там, органы правоохранительные, юстицию. Что обсуждать? А можно ли, говорит, вот с юридической точки зрения принять, как можно? Там по Конституции нужно референдум в России проводить для того, чтобы народ разрешил принятие этих республик. Вот что обсуждать, Александр? Давайте вот какой-то... И что? Да, ничего. И ничего. Где этот референдум? Где то? Где все? Там масса вопросов, которые там... Да, а зачем? Какой смысл? Ну, Россия является страной, в которой вообще беззаконие, в которой нет никакой правовой системы. Нет ни судов, нет ни институций, ничего нет. А люди цепляются. Вот у меня, хотите пример?
Вот история с этим Русланом Зининым из Усть-Илимска. Усть-Илимск — известное место, там строительство были, Иркутская область. Тьму и таракань, Забайкалье. Вот он, значит, расстрелял этого военкома. Компания из лучших побуждений. Из лучших побуждений давайте ему поможем, наймем адвоката. У меня информация, что ему уже собираются переквалифицировать с покушением на терроризм. Скажите, кто может в Усть-Илимске, там, где вообще ничего, ну, говорят, и мать прессуют там и так далее. Ну, понятно, мы это ожидали, мы знали, мы понимали. Какой адвокат, какая юридическая помощь может дать эффект? Вот Фейгин, помоги. Да если фамилия Фейгин появится рядом с этим делом, представляете, его вообще там убьют. Люди Да, понимают, да. они искренне, я понимаю украинцев, я понимаю других, они же живут, ну, можно сколько угодно критиковать суды, взяточество, но они живут все-таки в очень плохой, может быть, несовершенной, но правовой системе. Россия живет вне правовой системы. Там нет ничего связанного с правом, исходящего из этой предпосылки. Потому что, ну, источником права является норма. Да? Значит, ну, не только, конечно, там и обычай может быть источником права, много чего может быть источником права, но норма. Норма, так сказать, уложенная в дефиниции закона, который следует. Нарушение этой нормы наказывается и так далее. Ничего из этого нет вообще. Вот важно это понять. Да? Все держится исключительно на дискреции. Вот решает тот, кто выше, у кого есть права, сила, там, эффект применения ее и так далее. Все. Из этого исходит все. Поэтому ты, Вася, пойдешь, потому что ты мне родственник, у тебя денег нет, да, и сдохнешь. А сын Пескова, у него, кстати, фамилия Чоулс. У него не Песков фамилия, у него по первой жены, матери Чоулс, потому что их бросил Песков, и она осталась в Великобритании, вышла за Чоулса. Да? Точно симптоматично. Чоулзы в окопах. Вы понимаете? Чоулзы в окопах. В Донбассе. Представить такое сложно, понимаете? А ведь это же показательно. Особо Да. члены общества, какими являются люди, прижатые к этому нобилитету, элите, там, ну, разному чиновничеству, ну, по нисходящей вниз, имеют больше прав. Все права. А вот подневольное население не имеет никаких прав. Их не спрашивают, их не интересуются. Поэтому все это направлено к тому, чтобы сказать, что права там нет. То есть говорить о хоть каких-то правовых институциях нельзя. Все держится, повторяю, исключительно дискрецией. И поскольку они еще не убивают людей просто на улицах открыто, да, только потому что, ну, как бы, а вдруг прилетит обратно что-то. Зачем нам это? Хотя это очень тонкая грань. Вот будет смертная казнь, не будет. Так они имеют право прямо сейчас ее ввести, потому что мораторий на шестую статью не действует. Россия вышла из конвенции европейской прав свобод гражданина. Примут? Ведут. Я считаю, что они, да, вернут смертную казнь, когда станет понятно, что сдерживать массу уже невозможно, она ничего не боится, и уже на улицах будут откровенно убивать милиционеров, полицейских и так далее. Да, они вернут смертную казнь. Плюс, смотрите, в чем еще соблазн. Ты вкидываешь обывательскую массу на фронт. Угу. Они получают оружие, они сразу испытывают недовольство, они умирают, им ничего не дают. Он там, вот видео показать. Стоит, значит, говорит, только одна просьба. Дрова жене. Видео было. Дрова просит он, комбатант, значит, его мобилизовали. Дрова, у меня там 2 детей. Без дров, говорит, не перезимует, будет в холоде жить. Вот эти вот, которые про дрова, они в какой-то момент поймут, что у них оружие, что они вообще права-то имеют. Они эти права заслужили в окопе. Знаете как? После войны в эшелонах на Белорусский вокзал возвращались-то. Почему Сталин так отменил смертную казнь? 25 лет заменил, но это недолго продлилось. Сразу после войны, ну, это награда стране, обществу, народу, нации за победу в войне. Потом все равно вернули, конечно. Вот там возросла угроза, противостояние с капиталистическим Западом, империалистами и так далее, и все вернули. Но возвращались-то как? Я еще помню, я застал этих людей. Мы, говорит, ехали, да мы, офицеры, я в танке горел, а тут какой-то Сталин, тут он мне, да я, осетин будет мне. Вот какие настроения были. Солженицын в «Пире победителей» очень хорошо это описал. Вот этот образ зеркала, на котором сидят. Ну, там и Власовская тема затронута была. И эти тоже будут ощущать. Пока это карикатурно выглядит. Да я на колчаковских фронтах, мы видим эти видеозаписи, всяких то ЧВКшников каких-то, то еще кого-то, которые там в Воронеже чудят, там в гостиницах, еще где-то.
А здесь массовое явление будет, потому что это не какие-то профи военные, которых еще кто-то, какая-то дисциплина сдержит, ну там, дали по мозгам, а это просто обыватели с водкой, которые скажут: извините, я тут подыхал, а я тут не могу чего, блин, даже дрова что ли не могу? Да я сейчас вас из калаша положу всех, да и все. Что вы мне сделаете? С гранатами поедут, вот этими, с РГДшками. И это налево-направо будет происходить, потому что это слишком большая массовая величина. Не то, что там 5, 10, 20 тысяч человек, 50 тысяч. Представляете, 100, а они хотят до миллиона довести. Ну ничего себе. То есть, по существу, эти риски возрастут, и на них надо будет реагировать. И они скажут: вот смотри, у нас вот смертную казнь ввели. Если что, Мгм. мы вот К вам дадим стенке. шалить. К стенке поставим и все. И вот К так. стенке. Марк Захарович, а вот здесь вот сразу у меня почему-то, почему я так заулыбался в конце вот вашего ответа на этот вопрос, вот эта вот фигура речи, а кому нужна Россия? Вот, господина Путина, да, вот это просто маразм, да? Кому нужна Россия? А, Это звучит как вопрос на самом деле, потому что есть же, ну, уточнение, какая Россия? А вот такая, кому нужна? Нет, путинская Россия нормальному человеку не нужна. Вредна, опасна. Это факт. Путинская Россия. Вот та Россия, которую вот он олицетворяет и которую мы видим, не упаси бог. Да, ну. Потому что, знаете, я вам такой лакмус скажу. Многие, ну, среди оппозиции обсуждается иммиграция. Конечно, обсуждают. А как это, блядь? Да вы посмотрите, так далеко все же. Как мы народ это изменим? Власть изменим. Как мы отношения внутри общества изменим. Как мы этику изменим. Эстетику как изменим. Чтобы срать не на улице. Бог ты мой, это же вообще неприподъемная работа. Это никто не справится. А хорошо, а как мы заменим всех чинов? Как судей заменим? А как ментов всех заменим? Это же ужас. И как бы в общем иногда часто, да ну пропади все пропадет. Есть. Вы такой? Смотрите как. Я сам по себе индивидуалист. Я не размышляю категориями коллективными. Как мы все вместе справимся. Как я сам про себя. И что я буду делать, я всегда знаю. Да? Я не собираюсь никем управлять, не собираюсь становиться начальником, ни кем. Мне не надо этого, ничего. Я самодостаточный человек, мне не нужно, так сказать, оправдывать свою жизнь, тем более, когда мне 51 год, значит, возвращаться кому-то что-то доказывать. Все, амба, я в 22 года стал депутатом парламента, понимаете, я вот так доказываю и другим. Я могу сказать, как им делать, а вы уж хотите делать, хотите делать. Хотите так жить, хотите и так. Это уже, знаете, вопрос такой. Я могу там вахтовым методом приехать, вам показать, что делать, покажу, кого стрелять, а кого сажать, а кого назначать. А Марк вы Захарович, ну хотите. подождите, подождите, Да. подождите. Вы сейчас рушите вот эту всю, по-моему, там на нашей ну, позапрошлой или еще раньше, там несколько встречах, да, вот и даже в комментариях писали, вот бы Марка Фейгина прокурором Новой Понятно. России. Я читаю эти комментарии, но еще раз повторяю, марки Фейгины очень подойдут, органично будут выглядеть во всех этих качествах, если у них такая же будет другая Россия. Не в путинской России, прокурор. Потому что кто такой прокурор в путинской России? Нет, не рассказывают. Я-то знаю. Жулик, взяточник, извращенец. Алкоголик чаще всего. Вот такого не надо. Чтобы сесть над другими, как это, помните, это измываться над другими, мне это не надо. Я не хочу. Денег жрать в 3 горла, срать в 4 жопы, я не хочу. Мне в этой России делать нечего. Изменять вот эту Россию? Нет, спасибо. А вот как бы, если она переживет катарсис, и какая-то новая Россия появится, может, она не на всей территории России появится. Может, кусочек-то будет вот такой. Где действительно можно прийти и все идеально изменить. И не нужна тебе ни Крым, ни Донбасс. Не надо вообще этого ничего. Вы у себя жизнь наладите. Что там куда-то, да? Уйдут какие-то территории. Ты, как говорится, пусть идут. Кавказ уйдет, еще кто-то уйдет. Ну все. Не потому, что вот, а во что бы то ни стало надо развалить, а потому что ей не надо никого удерживать. Это Да, разные совершенно вещи. Не надо да. никого удерживать. Люди хотят, пусть живут как хотят. Вот поэтому я хочу сказать, что для таких, как я, вот типа такого, да, вот такие будут эффективны в России, но не путинские. А вот в такой России, как Путин, да упаси бог. Никогда. Ну, переговоры мы так обсуждали, да, вот немного ранее. А Зеленский же сказал, что будут переговоры, только Зеленский, президентом в России не Путин будет.
Ну, времени. надеемся, что такое произойдет. Понятно, что должен быть президент, который не будет нести на себе бремя ни Крым, ни Донбасс. Это уже надо как бы отдать и разговаривать уже без них. Вот. Украине верните, и не надо там, потому что это ее территория. Зачем это все? На себя взгружать и вести переговоры об этом. А что там вести переговоры? Да? То есть это безумие. Это как все равно, что делить землю на Луне. Давайте соберемся и будем решать этот вопрос. Не надо этого делать. Зачем? Этот президент должен вести переговоры с учетом вообще других вопросов. Как жить, как территория, как прекратить это все раз и навсегда. Чтобы никто никому не лез, там, не мешал жить. Это вообще другие переговоры, это вообще про другое. Ну, можно там какие-то репарации, экономика, да, но это вообще другое. Это не о территориях, не о суверенитете оспариваем. Да? И не предлога для него, значит, там, защита какого-то населения русскоязычного, еще какого-то. Это не предлог. Нет, это вообще про другое. Это переговоры, как в ЕС должны быть. Понимаете? Собираются, посещают, выпивают. Вот это хорошие переговоры. А это все надо завершать. И руками, возможно, даже, может быть, даже в наручниках Путина. Понимаете? То он должен в наручниках все вернуть и подписать. Как взял, так отдал. Вот. Поэтому, есть ли шанс на эту новую Россию? Вот важный вопрос. Есть ли он шанс? Потому что перемены точно будут. Там точно рванет. Но вопрос, в какую сторону рванет. Это не значит, что их не надо. Вот раз они чреваты и более худшим вариантом, то не надо вообще, вот есть такая позиция, ничего тогда делать. Вот пусть уж Путин, да. Я такого знаю позиции. Есть такие. Причем такая, ну, такая квазилиберальная среда. А если Гиркин придет? Ага, у меня дача. Дачу заберет. Да. И это, Путин, пусть его сменит какой-нибудь там псевдо-Путин, там, квази-Путин, еще какой-то Путин. Но который не будет Да. сволочь. Нет, вот перемены чреваты, и если у России есть шанс на то, что появится какой-то вменяемый человек, который с Зеленским вполне на одном языке сможет разговаривать, но этот шанс, он не гарантирован. Да. Я благодарен Марку Фейгину за эту беседу. Спасибо вам огромное. Спасибо, что уделили время. Друзья, поставьте лайк, подпишитесь. Фейгин Лайв, Александр Шелест. Ну и, конечно, берегите себя. Сейчас это очень важно. До скорого. Увидимся.